Добро пожаловать на канал Лекарь Травинка. Последние дни у нас очень жарко, но несмотря на это я ухитрилась простудиться. Кашляю, побаливает горло и вдобавок ко всему еще и болит голова. Наверное, проблемы с давлением. Поэтому я решила сегодня заварить полезный лиственный чай, который как раз и помогает сразу и от простуды, и от давления. Посмотрите, вот какие у меня здесь листочки, и я вам сейчас подробно расскажу о полезных свойствах каждого. Итак, вот это у меня кизил. Витамина С в листьях кизила больше, чем в лимонах, поэтому он прекрасно снимает головную боль. Витамин Е, фосфор, цинк и эфирные масла повышают иммунитет. Малину, я думаю, вы сразу сами узнаете. Это природное патагонное средство, отлично разжижает мокроту, начинает отходить слизь, очищаются бронхи. Кроме того, это мягкое мочегонное, которое выводит из организма токсины и шлаки. Листья шелковицы, как белой, так и красной, я рекомендую абсолютно всем. Это просто кладезь полезных веществ. Природный гепатопротектор, который защищает печень и улучшает работу желудочно-кишечного тракта. Благотворно влияет на зрение. Иммуномодулятор. Нейропротектор, который улучшает работу мозга и защищает нас от таких заболеваний, как атеросклероз. Это у меня листья земляники. Конечно, лучше брать лесную, но подойдет и садовая. Листья земляники имеют высокую биологическую активность. Они благоприятно влияют на работу мозга, вызывают приток крови к сосудам мозга и таким образом улучшают наши когнитивные способности, наши познавательные функции. И, естественно, снимают головную боль, снимают усталость и тоже положительно влияет на зрение. Обязательно добавляю 1-2 веточки мяты. Она имеет вяжущее, обволакивающее действие, смягчает кашель, боль в горле и помогает быстрее справиться с простудой. Листья я мелко рву прямо руками и отправляю в заварочный чайник. Залить горячей водой, не кипятком, вода должна быть чуть ниже 80 градусов, и оставить завариваться от 15 минут до получаса, поскольку это листья, и им нужно все-таки больше времени, чтобы отдать все свои полезные вещества. Комплекс всех этих листьев как раз очень хорошо влияет и на сердечно-сосудистую, и на дыхательную систему. Так что и при простуде, и при скачках давления я вам очень рекомендую этот рецепт. Пить такой чай нужно в теплом виде, небольшими глотками, никуда не торопясь, по 2-3 чашки в день, до тех пор, пока состояние не улучшится. Обычно уже через 2-3 дня смягчаются боли в горле, уменьшается кашель, давление нормализуется. Если информация была для вас полезной, не забывайте поддерживать мой канал лайками, хорошими комментариями, делитесь этим видео в социальных сетях и проявляйте всевозможную активность.